Так, ну что, 4-й час примерно идет работ. Вкратце потихоньку разбирается вот эта деревянная конструкция. Самое тяжелое в ней то, что здесь гвозди вот такие огромные. Нет подходящего прям инструмента типа болгарки, чтобы что-то распилить. Приходится как-то это выкорчевывать. Были бы саморезы, было бы гораздо проще. Ну, где-то есть и саморезы. Вот такая история. Сняли потолок, кстати говоря. Здесь пошло потихоньку тоже. Сейчас нужно будет сделать пару ходок, для того, чтобы выбросить весь этот мусор. Наконец-то ко мне подъехал напарник на помощь. Напарник. Ковыряемся. В общем, продолжаем воевать.